Ремонт стульев в Алмате. Приняли в работу вот этот прекрасный стульчик. У него ножки шатаются. Сейчас перевернем, посмотрим. Вот перевернули стул. Здесь такая ситуация. Здесь такая ситуация бывает у многих, кто приносит к нам на ремонт стулья. Это очень сложный ремонт, но сможем мы его сделать. Если вам нужен будет ремонт стульев, обращайтесь, удовольствием поможем.